Антонина, а эти двое вас на прошлой перемене кобылы обзывали. Ты нормальная? Ты зачем ябедничаешь? Слышь, о чем в лицо-то мне не сказал, сыкло? Ну, Анатолий, мы же не хотели. Рукавичку свою прикрой, завтра будем с твоим папаней разговаривать. Слышь, тебе не кажется, что эта пионерка в край охренела? Да ее просто давно публично не унижали, надо это исправить. Здравствуйте, у меня тут заказ для пионерки. Ты что, мать, совсем тумба-юмба? Ты понимаешь, что со своими выходками ты мне урок срываешь? Ну я ничего не заказывала, я хорошая пионерка. Короче, ты больше не с комсомолом, я тебя отшиваю. Ну меня подставили, я ничего Вы не... тут заказ оплачивать будете? Я не за спасибо работаю. Пошел вон отсюда, я тебя Ну сейчас... оставьте хотя бы чаевые, я же... Эй, мужик, конфет хочешь? Вы мне? Конечно, ты же взрослый парень. Вы точно не хотите меня украсть и продать бабайке? Конечно нет, пойдем со мной, я тебе 3 конфеты дам. А ну отошел от пацана, сейчас ментов вызову. Вообще-то я его хотел накормить. Может, хватит врать, ты его на органы продать хотел? А чего вы взяли? Я же... Тимка, ты где пропадал? Я не мог тебя найти. Да этот лысый вашего сына похитить пытался. Что, правда? Да, но ваш малый умный оказался, конфетку не взял. Дурак, тебе конфету бесплатно давали, а ты отказался? Ну, дедуль, я же... Сколько раз тебе говорил, предлагают бери, а нет, забери. Олу. Деда, можешь не кричать на меня? Веди себя спокойно. Эй, Чушпан, у тебя 2000 не найдется? Да мама такие крупные суммы обычно не дает. Прыгай. Чего? Ну попрыгай. Если звенеть что-то будет, получишь фанеру. Наврал, получается, да? Красиво. Да это мелочь, у меня 2000-х нету. А меня это не волнует. Эй, мужик, а ну отошел от девчонки. Он тебя обижал? Да, вымогал деньги и обзывал чушпанкой. Да я ничего не делал, она сама. Слышь, подонок, тебе не стыдно на маленькую девочку наезжать? Да она у меня деньги Рот вымогала. закрой, в участке будешь объясняться, урод. Посмотрите на нее, она как видите гопник. Ты нас точно не А обманываешь? что ты мне предъявляешь тут? Я тебе слово пацана даю. Ну все понятно, извиняйся давай. Пацаны не извиняются. Эй, шлендра, ты бы шапочку натянула, а то заболеешь. Слышь, бабуль, а давай ты мне не будешь указывать, что А давай мне... ты не будешь перебивать, я все-таки младше тебя и много повидал на своей жизни. Это не дает вам права терроризировать своими нравоучениями весь район. Ты что, тупой, ей детей рожать надо, а нас с циститом Ну, ходят. пи***ц, может, вы еще за меня решите, как ребеночка назвать? Знаете, мне кажется, вы переходите все границы. А я бы на твоем месте была поосторожней с этой барышней. С чего это вдруг? Есть такая поговорка, кто на улице без шапки гуляет, тот и в браке гулять будет. Так не говори, что ты в это поверил. Так, а ну не ссоримся, у меня есть компромиссное решение. Ну давай, выкладывай. Короче, есть такая многопользовательская игра Grand Mobile. Но это тут причем, мы в танки не играем. Нет, ну ты реально тупой. В этой игре можно стать кем угодно и ходить без шапки в любую погоду. Подождите, вы тоже в нее играете? Ну, конечно. А по промокоду ХОККА вы получите гелик 30 тысяч рублей и вид на 7 дней. Эй, инвалиды, кто следующий на прием? Ну, по идее, я следующий. Слушай, пропусти нас с внучкой в кабинет, нам срочно надо. Женщина, вы у других спросить не хотите, мы как бы тоже в очереди. Перчаточку свою прикрой, я не с тобой разговариваю. Ну что, пропустишь? Извините, но у меня важная операция, я не У могу... меня дочь при смерти, ей срочно нужен доктор. Бабуль, ну у меня же просто насморк. Да тебе 19 лет, в твоем возрасте насморк, это нонсенс. Женщина, вы почему себя ведете как жираф по судной лавке? Успокойтесь. Да эта коллега мою дочь на прием не пропустила. Но он не обязан вас пропускать, приходите раньше. У вас лицо все в красных пятнах, идите умойтесь. Помогите! Пионерка прибыла на помощь, что случилось? Да ничего не случилось, она просто... Беда у меня, горе! Вы что, умираете? Вы что же делать, что же Ты делать? что девочку пугаешь? Да успокойся, ты не умирай, блядь! Ух, а что тогда? Да я бухать хочу! Это что, лекарство какое-то? Да, очень сильно действующая, особенно на нее. Так, без паники, сейчас пионерка все решит. Нифига! Ты где его взяла? Да я у товарища одолжила, который рядом с мусоркой лежал. Не благодарите. Ребята, почему доска такая грязная? Тим, иди помой. Не, я не хочу. А я тебя разве спрашивала мыть доску? Это твоя обязанность. Что за бред вы вообще несете? Вы читали устав школы? Там ничего об этом не сказано. Мне все равно на ваши уставы. Как я сказала, так и будет. Вы понимаете, что учителя, так же как ученики, должны придерживаться определенных правил. Но вам, как я вижу, закон не писан. Скажи это своей двоечке в электронном дневнике. Вы поставили мне 2 за то, что я не помыл доску? Да? Вы перешли все границы. Завтра же я подам на вас в суд. Смеется тот, кто смеется последним. Кофе, вот скажи, ты дружишь с ним только из-за денег, да? Что? Почему? Ты вчера попросил купить тебе шоколадку и чипсы. Давай не притворяйся, я все уже про тебя понял. Ты дурак, я тебе деньги отдал. А попросил просто потому, что кошелек забыл дома.
Ну ладно. А вот когда вы в кино ходили, тебе 15 рублей на билет не хватило. Кто тебе дал, а? Правильно, я. Ты что вот на это скажешь? Ты на приколе? Денег у меня не хватило, потому что я покупал на попкорн, на который у тебя не было денег. Ну ладно, прости. И, кстати, я это спросить хотел. Ну? Сотку должишь? Алло? Чему так в край охренел? Где товар? К этой сделке мы готовились 3 месяца. Ты понимаешь, что теперь у тебя будут большие проблемы? Тут несостыковочка вышла. Я этот кейс просто на лавке нашел. Я думал, там вещи лежат какие-то. Молчать, урод! У тебя есть ровно 10 секунд, чтобы отдать кейс моему человеку. Иначе весь твой дом взлетит к чертовой матери! Да поймите, у меня сейчас нет денег. Я и так работаю на 2 работах. Дайте мне еще буквально месяц. Я постараюсь вам все вернуть. Мам, не волнуйся, мы достанем деньги. Где мы их возьмем? Все деньги ходят на коммуналку и продукты. Давай устроюсь на работу. Да кто тебя возьмет? На какую работу ты собрался? Лежать! Не двигаться! Я кому сказал? Лежать! Молодой человек. Прошу прощения, вы готовы сделать заказ? Ты чё, глухой? Я заказ сделал 5 минут назад. Ты чё, меня не слушаешь? Извините, пожалуйста, я задумался немного. Можете повторить? Я тебе что, попугай? Тебе работать надоело? Извините. От души всем, кто со мной, то есть маме спасибо. Слышь, чем от тебя несет? Это духи бабушка мне на день рождения подарила. Духи с экстрактом навозной кучи? Ну, она мне говорила, что всем понравится. Конечно, всем жукам-навозникам точно зайдет. А вы знаете, что вы не имеете права меня обзывать? А ты знаешь, что ты не имеешь права появляться в школе как бомж? И я буду жаловаться. Кому? Бабке своей, у которой вкуса нет. Вот она, увольняйте ее. Я ничего не делала. Чем тут нахрен так воняет? Так это от него. Тебя? Ну, это духи мои. В общем, ты отчислен. Кирилл, ты почему не в школе? Алишерка Милохина, да я просто плохо себя чувствую. Я вот, кстати, в поликлинику сейчас поеду. Болеешь? Ну тогда пойдем ко мне на чай. Простите, я просто должен еще собаку в аквариуме покормить. Кирюш, я видела у тебя проблемы с биологией. Как раз подтянешь. Наверное, не получится. Слышь ты, я не изучала размножение уже 8 лет. Поэтому ты идешь ко мне. Понял? Алишерка Милохиновна, я не понимаю, о чем... Она хочет ебать. Сколько будет 2 плюс 2 умножить на 2? 8. Идиоты малолетние, кого учу, как в ОГЭ сдавать будете? Лучше бы я на пенсию ушла, кого учу? А этот чего вылупился? Господи, за что мне все это? Марья Ивановна, а что такое ОГЭ? Несите корвалол, дурно мне что-то. Дышите, Марья Ивановна. Марина Ивановна, что с вами? Вадим Вадимович, подготовьте заявление. Я увольняюсь. Нахер! Слышь, дед, ты что натворил? Извините, я все отдам. Да ты хоть знаешь, сколько это стоит? Это 5 твоих зарплат. Ой, что же делать? Как внуков-то кормить? А думать надо было, что делаешь. Так, вы чего тут балаган устроили? Извините, я просто... Этот старый духи разбил, хотел спрятать. Юрий Яковлевич, это правда? Правда. Но я все отдам, честно. Молодец, дедуль. Зайдешь ко мне в кабинет, выпишу тебе премию. В смысле, какую премию? Он же товар разбил. Это была проверка на честность. Юрий Яковлевич ее прошел, а ты тут больше не работаешь. Как это не работаю? А себя в детстве не учили, что ябед никто не любит.
Счастливо оставаться. Здравствуйте, а можно мне Винстон? Мальчик, мы сигарет несовершеннолетним не продаем. Так это не мне, меня мамочка попросила. Ну вот пусть мама сама приходит и покупает. Не может она. Почему это не может? Болеет она серьезно. Ходить не может. Ну а папа или дедушка? Папа ушел от нас, а дедушка уже год в коме лежит. Бедный. На, держи. Здравствуйте, ваш заказ. Внучок, а ты что тут делаешь? А это, я так понимаю, дедушка, который в коме. Что, простите? Не понял. А это вы у внука вашего спросите. Да что тут происходит? Здравствуйте, а можно... А это умирающая мама. Что вы сказали? Чувствую, у вас будет сегодня серьезный разговор. А ну пошел домой. Мам, ты не так все поняла. Извините нас. Внучок, помоги, пожалуйста. Дед, да ты ж пробухаешь все. Да ты чего? Я вообще не пью. Мне на лекарство надо. Алкоголизм вообще-то не лечится. Ладно, я справлюсь. А это я, пожалуй, заберу. Пацан, ты что, совсем озверел? Он все равно все пробухает, а я чипсы хочу купить. Да по нему же видно, что он не пьет. Дедушка, что у вас случилось? Да беда. Раком я заболел. На лечение собираю. Раком? Так появился же российский препарат от рака. Правда? Ну да, а испытания подтвердили, что препарат безопасен и вызывает положительный терапевтический эффект. Да, с ним точно не помру. Простите меня, и это, я вам покушать купил. Форум будущих технологий — это то, что нельзя пропустить. Крутые ученые, огромные корпорации, дерзкие стартапы — все собрались в одном месте, чтобы создавать будущее. А атмосфера здесь просто огонь. Новейшие разработки, передовые технологии и головокружительные концепты. Даже Владимир Владимирович Путин посетил это масштабное событие, лично оценил достижения и дал напутствие. Будущее уже здесь, и оно выглядит потрясающе. Масштаб просто впечатляет. Форум будущего — это однозначно must-visit для всех, кто хочет быть в теме, кто горит инновациями и кто хочет заглянуть в завтрашний день. Это что такое? У бабушки украла? Что делаешь? Да просто знать хочу, где ты это старье отрыла. Мне мама на день рождения подарила. Тебя что, родители нищие? Или они тебя не любят? Хватит так говорить, сейчас все учителю расскажу. Ребят, что у вас происходит? Кирилл Александрович, он меня обижает. Да посмотрите на ее телефон, она же... Какая разница, какой у нее телефон? Это же не делает из нее плохого человека. У меня он тоже не самый новый. И что, теперь меня тоже обзывать будешь? Ну, нет, конечно, вы же учитель. А она маленькая девочка. Ты, наоборот, ее защищать должен. Тем более, что можно получить новый телефон в приложении Dragon Family. Серьезно? А как? Всего лишь нужно копить как можно больше рубинов, и в конце месяца сможешь получить крутые подарки. Вау, круто! Арин, а давайте на новый телефон накопим. Давай.